Здравствуйте, вы на канале Можжевела Высад. И как же сейчас выглядят можжевельники, которые были под снегом? Вот первый кружочек можжевеловый. На видео очень хорошо видно, что здесь один можжевельник не подходит по цвету. Я буду пересаживать в другой кружочек. И это можжевельник Ханнеторп. Он более зеленый. Остальные можжевельники в этом кружочке голубоватые. Это первая зима можжевельника Ханнеторп. За сезон он хорошо вырос. Веточки достаточно крепкие. И большой снег, а в этом году было много снега, никак его не повредил. Да, конечно, у него некоторые веточки смотрели вверх, теперь они лежат, но это не страшно. Он выровняет свои веточки, и вот маленькие веточки совсем, некоторые отломались. Это тоже не страшно. По цвету выглядит хорошо, все нормально. Следующий можжевельник в этом кружочке – это можжевельник Blue Spider. Blue Spider зимует не первый год, но в прошлом году было не так много снега, и его так сильно не придавливало. В этом году его раздавило более сильно. Вот так вот разложились у него веточки. Но это тоже не страшно, он со временем, если не будет больше снега, не будет ничего придавливать, веточки поднимет, распушится. Главное ему не помогать веточки поднимать, чтобы не поломать, он сам справится. По цвету выглядит неплохо. Растет этот можжевельник не очень быстро. Он, конечно же, заметно вырастает за сезон, но не очень, так сказать, чтобы быстро. Вот такой цвет у него сейчас. Он больше зеленый и только на кончиках голубоватый. Вот тут еще в зимнем цвете. Это можжевельник Мэйри. Этот можжевельник Мэйри на солнышке отличается от можжевельника Мэйри, который зимует у меня в тенистом месте. Так, выглядит неплохо. Снег выдерживает Мэйри очень хорошо. И этот кустик поменьше, и тот кустик, который побольше. Очень крепкий можжевельник и хорошо выдерживает снег. Вот это еще зимний цвет. Но так как тут больше солнышка, вот он поменял на такой немножко фиолетовый. И это та часть, которая была все время под снегом. Вот так вот отличается. Выглядит хорошо. Сегодня у нас влажно. Можжевельникам очень хорошо для восстановления влажности. Так, можжевельник Little Joanna. Зимует первый год. Купили мы его в прошлом сезоне. По цвету мы его купили весной. Был он не очень такой прям голубой. Немножко желтоватый. Вот такие вот части. Мне говорили, что он должен быть похожим на Blue Carpet. Я бы не сказала, что они очень похожи. Да, что-то есть, но все-таки Little Joanna очень отличается. И вот эта вот желтизна, я думаю, со временем веточки будут закрывать хорошо. И не будет это желтое видно. Но сейчас пока Little Joanna выглядит вот так. Зима, это понятно, что у него не очень красивый цвет, но он был в таком цвете. Даже летом он, мне кажется, был в худшем цвете. Он был более желтым, сейчас он даже зимой более зеленый стал. Ну, вот так вот выглядит можжевельник Little Joanna. Будем наблюдать дальше. И можжевельник Blue Star. За Blue Star я уже наблюдаю достаточно давно. Также Blue Star поменял место, это его новое место в прошлом сезоне. И его в этом году очень придавливало снегом. Вот такой он весь придавленный, но для него это тоже не проблема. Он
нормально выравнивается, распрямляется. Ну, по цвету выглядит неплохо. Еще в зимнем цвете с таким немножко розоватым оттенком. Но так вроде бы все неплохо. И вот для сравнения можжевельник Мэйри, который у меня зимует в тени. Здесь практически целый день тень и немножко солнышко утром на восходе. Здесь он так не поменял свой цвет. Он все-таки остался голубым. И нету такого явно розового оттенка. Также очень хорошо этот кустик выдерживал снег. Никак он не деформировался. Снег выпал, снег растаял. Он как был, так и есть. Ничего не надо подвязывать, ничего не надо выравнивать. Совершенно ровный, красивый, такой, как и был. Кому может показаться, что он неровный, это такая форма у можжевельника Мэйри. Он растет, его описывают, как будто морская волна застыла. Поэтому вот такая немножко форма застывшей морской волны. Еще один можжевельник, который только в прошлом сезоне высадили, это первая зима. Можжевельник прибрежный шлягер. Очень хорошо выглядит, очень красивый цвет. Осенью был молодой прирост, за который я переживала. Вот этот молодой прирост перезимовал, и ничего с ним не случилось. Можжевельник находится в тени. Можжевельник Blue Compact. Также по цвету очень хорошо выглядит. Вот его молодой прирост рос вверх. Снегом его придавило, но ничего не обломало, так как молодой прирост мягкий. Будет выравниваться потом. Но по цвету очень хорошо. По цвету не изменился. Такой, как был. Можжевельник Blue Carpet находился долгое время под снегом. Вот так его снег раздавил. Но он тоже отлично восстанавливается. Отлично поднимает свои веточки. Только не надо ему в этом помогать. Можжевельник Андора Компакт. Еще в зимнем цвете, но уже все веточки поднялись, оторвались от земли. И по цвету все хорошо выглядит. Сломанных веточек я не нашла. И тут же рядышком растет можжевельник казацкий Бродмур. Бродмур также изменил свой цвет к зиме. Сейчас в таком зимнем цвете. Но Бродмур зимует первый год. И от тяжести снега все-таки веточка отломалась. Ну вот, большая веточка осталась. Отломалась та, которая поменьше. Но это тоже не страшно. Такой Бродмур. И еще один можжевельник, который долгое время находился под снегом. Можжевельник прибрежный Blue Pacific. Он к зиме поменял свой цвет. Он такой стал немножко желтенький. Но, в принципе, выглядит неплохо. Снег растаял. Выглядит хорошо. Много у него ягод. Очень декоративный, красивый. Желтенькие можжевельники, которые были под снегом. Можжевельник Golden Carpet. Еще в зимнем цвете. Неплохо выглядит. Это у меня были две укоренившихся веточки. Надеюсь, в этом сезоне будет хороший прирост. Можжевельник Lime Glow. Также находился все время под снегом.
По цвету, мне кажется, он даже уже более желтый стал, чем был осенью. Осенью он уже так сильно рыженьким стал. Сейчас, мне кажется, он уже все-таки начинает к весне менять свой цвет. Очень красивый можжевельник. Очень мне нравится. Это можжевельник Голдшац. Смотрите, сошел снег. И это желтенькое, такое красивое, яркое пятнышко. Очень красивая хвоя, необычная у него. Очень ярко он выглядит. Зимой-то он не первый год. В прошлом году он немножко по-другому себя вел зимой, но было не так много снега. А в этом году много снега, и он выглядит очень красиво. И можжевельник Gold Kissen. Сейчас он зеленый, но хорошо выглядит и на кончиках начинает желтеть. Весной он будет яркий, желтый. Сейчас у него еще такой зимний окрас. Еще желтый можжевельник, который пока зимует под снегом, потому что еще маленький. Это можжевельник Sheridan Gold. Снег сошел и очень яркое, красивое пятнышко в саду. Ну вот снег сошел и начала немножко страдать хвоя. Вот она каждый год на кончиках. Ну это все потом осыпется само, можно удалять или оно прекрасно само осыпется. Это вот тот молодой прирост, который был осенью на кончиках веточек. Он, конечно, весь опадет. Ну, уже такое было, я уже этого не боюсь. На можжевельнике это никак не отразится. Old Gold еще под снегом. Можжевельник Gold Coast еще немножко под снегом, но вот эта веточка уже полностью освободилась, поднялась. По цвету выглядит хорошо. Вот эта веточка еще в зимнем цвете. Можжевельник King of Spring полностью находился под снегом. Еще тоже в зимнем цвете. Весной он такой будет светло-желтенький, лимонный такой, яркий. Сейчас он больше зеленый. Но нормально. Под снегом ему было. Ничего не сломалось. Все целое. Можжевельник Mordigan Gold. Очень похож на Gold Coast. Все хорошо. По цвету отлично. Снегом не поврежден. И вот такой маленький можжевельник Gold Star. Это первая его зима. Он еще совсем малыш. Вот видите, как чуть больше ладошки. Неплохо ему было под снегом. Я переживала, что его могут растоптать, но все хорошо. Вот такой вот красивый зеленый он сейчас. И можжевельник Фицериана Аурея тоже все время находился под снегом. Ну, этот можжевельник уже не один год зимует. Зимует он отлично, веточки у него мощные, снега он не боится, цвет хороший. И даже вот эти молодые приросты, которые выросли осенью, нормально сохранились и выглядит хорошо.